вам сказать. Всем привет! Мы находимся в поселке Стеклянный. Это второй этап чемпионата Санкт-Петербурга и Ленинградской области по мотокроссу. Сегодня нам повезло с погодой. Вчера был ужасный дождь, было очень грязно, но сегодня пока что хорошо. Погнали, пройдемся по парку гонщиков, посмотрим, что там интересного. Вань, привет! Доброго утра вам. Здравствуйте. Ты решил чемпионат города выиграть? Да, решил выиграть чемпионат города, посоревноваться с тобой. Я не буду. Это вранье. Да, вот, подготовка, как всегда, в день гонки. Смазываешь, да, немного? Да, решил смазать цепь. Ну что, 2 недели это стояло после Обухова. Покажи, как надо смазывать мотоцикл. Опа! Я даже покручу тебя. Давай, покрути. Это командная работа. Все, хватит. Да, в смысле, да, Какие планы на ближайшие 10 минут? на ближайшие 10 минут в планах сходить, чтобы быть легче, чтобы хорошо квалифицироваться, показать лучшее время. Ну, ты заглобалил. Я заглобалил, да, конечно, но по-другому никак. Ребят, такое время у нас. Александр Ефимов интервью возьмите. Чего, блин? Сегодня Саня выделил мне байк, и я буду ехать круг один на его моде. Весь заезд сможешь у нас. Тактика старая, перед гонкой. Главное, что сделать? Не набухаться. Ты не набухался вчера, значит, у тебя сильная заезд всех хватит. Тем более с такими грипсами, бензолатами, это вообще, не знаю, блять, как будто только-только ты их поставил, да? Я люблю что-нибудь такое, знаешь, ну, сексуальное. Это гламурный, наверное, да? Можно так? Гламур. Гламурный стиль. Блин, классный. Глянь, прям держачок, братан. Слушай, а дурь надо выбивать сегодня? Вот. Сегодня? А что ее выбивать, пока еще никто к нему даже не подходил, кроме Влада, блядь? Она пока без Погладить, погладить можно сегодня. Хороший байк. Хороший. За кого ты будешь, за меня или за Ваню, честно? Ну, по-честному, конечно же, ну, как бы я за двоих буду болеть, но больше как-то я буду склоняться, наверное, к мопеду, блядь. Лишь бы он выжил. Ну как ты, Глеб? Я отлично. Молодец. Как трасса? Огонь. Каким засекся? Ну вообще второй, но там срезал один пацан немного так. Вот, четко. Да, он по старту поехал сразу. И сколько он тебе привез со срезкой? 10 секунд. Нормально. Отыграешь. Какие у тебя соперники сегодня? Я думаю, Дудко и Ганин. Да? Ну ты их сделаешь? 100%. Красавчик. Ну что, ты всем напихаешь сегодня, да? Вот. Первый, блин, поворот. Гонщик одного круга. Да. Уж не работает по благодарности. Я слышал, скоро у вас будет аттестация. Так вот я сделаю звонок в администрацию.
Что вам сказать? Вань, как тебе гонка? Слушай, гонка сегодня... Ну да, кусочек откуси. Как там рэперы делают? Чего, блин? Спонсоров нету, поддержки нету. Так мы же тебя мотивации поддерживаем всегда. Неловкая ситуация. Все нормально. Все хорошо. Сделаем массаж. Давай, руки тебе согреем. Влад. Станция для проведения тренировочного. Настрой. А знаешь, как Давай, работаем. старая техника, она, короче, говорит о чем? О том, что надо вот так вот 100 раз сделать. Знаешь как? Как? Я вот так всегда делал перед заездом. Ну вот как раз сейчас время, чтобы чуть отдохнули. Быстро 100 раз вот так посчитаешь, сделаешь, и будут не сбиваться в заезде, отвечаю. Все, дай бог мне сил. Мне стыдно, ребята. За что? Потому что я так плохо ехал. Каким-то образом выиграл, вообще не понимаю как. Колян, красавчик, поздравляю. Выиграл, отдубасил. Как ощущение, устал? Ну так, немного. Немного, по тебе видно. Ну молодец, красавчик, победил. Лучший. Гена, ну как ты? Я в огне. В огне у тебя, Отмучился, да. у тебя сегодня сын гонял, команда целая. Как вообще результат? Ну я рад сыном, рад, то, что ты стал чемпионом города. Это тоже очень круто. Ну, я не знаю, как так Мастер, вышло. Да ладно, не стесняйся. Как и вышло, отымел всех. То есть, вот так и вышло. Да, дети круто, конечно, погоняли, правда, говно было болото, но нервы, стресс. Ну, все круто. Третье Ну, место у него. тяжелая гонка, да, Очень была? тяжелая гонка, да, еще Особенно для для детей она реально очень тяжелая была. Но тем не менее, тоже вырабатывает какой-то некий характер. Ну, круто. В целом я доволен, что все без травм, сезон закрыли, все на подиуме. У в тебя команде. сын У нас все каким на подиуме. получился? Но у него по этапу третье, а так он первый этап не гонял, только в областном. Да нормально, я доволен. Ну, это такое место у него впервые, да? В тройке он приехал. Ну, на чемпионате города, да, так были вот гонки, там вторым был, а Не, в целом, да. чемпионат города. В целом, да. Но мог выиграть, что самое обидное, что за 2 круга до конца он упал и пропустил. Но мы его все натренируем, позиции. Ген, Да, натренируем, на следующий будет- год он должен завоевать первое место. Будет рвать всех. Надеюсь. Ну ты его Собственно, нормально поддерживал на треке. Ну да, я, конечно, там психовал, бегал, мне кажется, я больше, чем он там пробежал в итоге. Ну, это всегда так, попки, они все психуют, нервничают, там, какая-то суета. Но, А дети как? на расслабоне едут, да? Дети кайфуют в говне, все. Все, круто. Поздравляю тебя. Вот так и прошел сезон. Ну, ребята, мы старались. 2 видео записали вам, так что ставьте лайки, подписывайтесь. Дальше больше, еще зима. Будем стараться. Колокольчик. Колокольчик обязательно.
Understand it.